Он приближался к Иерусалиму. Народ пришел в движении, как всегда. Услышав, что Иисус проходит мимо, хотелось посмотреть на чудеса. Благословен грядущий царь, Мессия, как долго-долго ждал его народ. Хотелось перемен, свободы, силы. Христос сказал не зря, лукавый род. Вот он въезжал на молодом осленке. Как странно, не похоже на царя. Благословенно век имя Господне. Толпа кричала, следом детвора. И многие стелили по дороге свои одежды, пальм с дерев. И кто был кто, восклицая с восторгом, осанна вышних, к встрече подоспев. Иерусалим встречал не раз пророков, камнями побивая их потом. Бог знал, зная наперед, назначил строки и оставляя пустым неверный дом. Тот срок настал, Господь послал нам Сына, и ныне Он входил в Иерусалим. Да, не был Он похож на властелина, принес Он благодать, любовь и мир. И видя насквозь все их намерения, Иисус заплакал горько, ведь спасение не принято той шумной толпой. Вожди слепые, фарисеи, братья, как птица собирает всех птенцов, не раз хотел под крылья всех собрать я, не захотели вы в конце концов. Меня и превратили храм в базар торговый, меняя совесть, честь на голубей. Вы сердце Бога ранили до боли, Он опрокинул все столы скорей. Иерусалим, ты не узнал в нем Бога, Он был лишь плотник, не щадя себя. И на Голгофу повела дорога, чтоб выпить чашу скорби за меня и за тебя. Аминь. Аминь.